Фір, як завжди, починається у цей час. В студії з вами Тетяна Милимко. Доброго дня сьогодні у нас дитяча тема, ну така філософська дитяча тема. І зараз зрозумієте чому? Тому що поговоримо ми про японську філософію для дітей у та дитячий клуб сакура. В гостях у нас співзасновники дитячого клубу сакура Олег Петракевич та Катерина Скатова. Ще координатор можна сказати, так про вас день. Доброго дня. Отже, Добрый розкажіть, день. будь ласка, про ваш дитячий клуб? Чи це садочок, чи mm. школа, чи курсы, как его можно зазначить? Ну, это, это не курсы и не садочек. <laughs> У нас дети постарше. У нас дети, которые уже могут без родителей находиться сами. Есть, конечно, исключения. Приходят мамы с несколькими детьми, с малышей. То есть постарше у нас на занятиях, а мамы имеют возможность с малышами заниматься. То есть -то батьки тоже может быть присутствии. Да, так? у нас есть родители, которые могут подождать, могут поучаствовать в оригами, могут послушать там японские. Мы никого. У нас абсолютно свободная территория. Всем очень комфортно. Родители можуть почитати книги або посидіти попрацювати. У нас всі дуже удобно розположені класами. У вас є якийсь розподіл за віком, наприклад, група для дітей 3-5 років чи старших? Ну, до якого віку взагалі? У нас заняття з 4 років. и до, до 16, можно так сказать. Всем, кому интересна эта тема, Японии, японской культуры. Вот. У нас единственное есть разграничение, самая маленькая группа, вот, то есть четырех-пятилетние дети, там моему сыну три, он тоже участвует ну, в занятиях. Это оригами до 5. мы сделали такой как бы кусочек занятия оригами, мы выделили самые-самые простые Вещи, которые дети могут делать ручками, они учатся правильно складывать треугольники, учатся там, делать пальчиковую зарядку. У нас Людмила Александровна замечательный человек, у нее больше 30 лет стажа. Она проработала в японском клубе Одесса, а не на, греческой площади. Вот. Она больше захотела работать с детками, у нее очень большая база того, что она может дать детям. Она каждый раз приходит на занятия, я просто в восторге. Она... А что самое вы учаете? Ну, у нас э, есть основные дисциплины. Ну, какие? это перерахуем. А, ну, вот, начнем с чамбары. <служ teen> <служ meaning> Чамбара — <служ mean> это что? Выборщик. Ну, фехтование, но не классическое. То есть это фехтование, или как называют спорт самураев, то есть фехтование на безопасном... Японскими палочками. Ну, вот, да, японскими палочками, но они безопасные. Именно... Серьезно? Надувные, да. я, я пожертвовала. Они надувные, да? Ну, не, палочками я имел в виду побольше. хотя я думаю, что как раз начиная от длины палочки, то есть или равносильно длине ножа, да? Так. Так. Он тоже надувной, да? До, до, то есть длинный меч, два меча, копье. Там, бо, ну, що, Це ж такий вихід, Там, мені здається, емоцій. так? — З однієї сторони, так. Вик... Да. Особливо mm -hmm. для взрослого, да. Взрослый, ну, прийшов перший раз, він дійсно хоче виплеснути емоції, тому що у нього по образу життя накопилось. Діти ж теж. Ми могли б зараз тут операторів попросити нам допомогти. Ну, в следующий раз придется. Добрый. Для детей, что приятно, что сразу же на первом занятии они могут выплеснуть эмоции и сразу вступить, как говорится, в бой. Но при всем при этом это абсолютно безопасно. То есть там ну, не, больш... не сильные за счет э, конструкции оружия удары не являются травмоопасными. Они ощутимы, они со звуком тогда они считаются результативными, но они не травмоопасны. И в этом прелесть. То есть на первом же занятии сразу в бой для ребенка это очень важно. Сразу реализация. И это позволяет, как, на, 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 этом позволяет строить вся основная философия данного вида спорта. У нас есть видео, до речи, как проходят уроки, занятия, ці мы можем дивитися. Я бачила, что это очень весело, и да. нема такого, что приходишь и сидишь за партой, и вообще не рухаешься. У нас, у нас специальная такая атмосфера, дети взаимодействуют, разный возраст, там дети 4 года, дети 10 лет, все сидят за одним столом, все общаются, у всех практически равные права, у нас не делятся. не по группам, там, так, ты иди туда, а вы здесь сидите. Ну, абсолютно. Все... Творческая атмосфера. Мы начали говорить нужно. про дисциплины, так, основные. И давайте продолжим. Про фехтувание уже разразумели. Да, Следующая у нас это игра Го, японская игра. Давай там сразу же поясню, это яка вона, шо, что як вона драго? выглядит. Это очень древняя семейная игра. В нее играют почти очень распространена. В каждом практически дворе японской семьи все собираются соседи, задвигаются столы, тут же присоединяются маленькие дети, у кого все вместе играют. Эта игра настолько без. Ну, как сказать, она учит взаимодействовать, учит договариваться. Здесь можно не только захватить территорию, да? здесь можно договориться там с кем-то по соседству. В этой игре, да? да. игре отражаются все качества мира. То есть, по сути дела, это вот то, что происходит у нас в жизни, в мире, то есть, все можно реализовать на доске. То есть правила учишь за пять минут, но тонкости, специфику игры познаешь всю жизнь. И я думаю, что не познаешь. Даже вот компьютерные программы, они не могут выйти на уровень, там, определенные, вот, вот э, шахматы, да, то есть, там, ш, э, чемпион по шахматам играет с компьютером, и они там на равных играют, угу. да, кто-то у кого-то выиграет. В ГО, то есть, есть определенный уровень, довольно-таки низкий, ну, средний, можно сказать. А все остальное, то есть уже человек сам, то есть однозначно будет выигрывать. У живая игра. Это живая, живая. игра, все но настолько от... много комбинаций, что... Ну, так, ну, так вот, то есть игры у нас есть, что еще? Uh, у нас есть оригами. Оригами, я так и знала, что сейчас вы маете процесс. Mm -hmm. Да, да, оригами, но ну, оно очень настолько бывает и сложно, что даже приходят к нам, ну, иногда приходят родители с детьми, и родителям я смотрю, как сложно тоже. То есть настолько там логика и последовательность действий воспитывается в детях, ну и плюс терпение. То есть дети обычно, ну, самая большая проблема наших детей в обществе, это они не могут сосредоточиться это на какой-то деталь, на каком-то действии долго. У нас практически все занятия направлены на то, что ребенок, он успокаивается, он приходит в определенное состояние, даже игрого и чамбара, все эти игры, мы просто как сосредоточились на таких сливках, которые можем дать, то есть понятно, есть у нас и творчество, есть там разные другие уроки, но вот конкретно вот основные занятия это вот игра Го, которая развивает э, у ребенка не только усидчивость, она также развивает полушарие, которое отвечает и за творчество. То есть удивительно, казалось бы, да, вроде как механика там ну, так, так. хода, но с другой стороны ребенок получает ну, многостороннее развитие. Варигами точно так также. Варигами тебе нельзя профилонить и сложить что-то криво. Все, у тебя уже ничего в конце не ну, получится не очень. Вот. Нашему детстве мы только лить очки и жабок. Это, кстати, да. определенный это, уровень. Это, это тоже, тоже оригами. Это тоже это оригами. Вот уровень. эти вот тюльпаны мы делали в школе. Бомбочки. Да, вот, коробочки, тюльпаны, тоже оригами. Бомбочки еще были. О, Я да. на 8-м поверсе жила. О, Я да. так, с водой. Это водою. довольно Они сложная были, фигура оригами. Чуд... Да, Чудово. Поэтому, выход. можно сказать, какой-то определенный и уровень. Сейчас есть такая, да? Да. Нет, то, это, весь... это именно У нас все взаимосвязано между собой. Вот у нас есть японский язык, и каллиграфия. Мы ее стараемся тоже, чтобы она шла рядом. То есть дети на слух да, изучили. Посмотрели визуально, как выглядит этот иероглиф. Приходят на каллиграфию, они учатся этот иероглиф красиво вывести. То есть тоже тут то тоже работать с кистью не непросто. На не мазюкаешь, ничего, чтобы красиво вывести каллиграфию очень такой сложен предмет. Я бы вы знаете, мне не знаете, что даже не все японцы иногда могут так знать. Да, то есть. Не... Да. У, у, нас, у нас есть такая возможность. Вот, Людмила Александровна у нее есть настоящие и наборы кисти мы все это объясняем как это связано с философией с историей это все очень интересно мы хотим сейчас запускать курсы для более старших детей где-то от 11 лет уже с добавлением истории у японских там философов О культурі, о, ну много багато... есть тобто, не просто сидим, і технику техніку а а дети діти как як це, откуда это, що це означає каждый там поворотик, треугольничек і так далі. Это такой достатньо серйозно курс. Чи брали ви за основу, наприклад, систему японської освіти? В них все майже проходить через мистецтво, так тобто навчайся через мистецтво. Ну, получается, в основе вот моего, да, то есть боевого искусства Чамвари, как раз это боевое искусство, да, то есть и вот основа образования, там вложено в самом предмете. И для изучения и познания, как бы вот через... Ну вот я задал себе вопрос, в чем же различие европейское и японское? И вот мне кажется, что в японском искусстве в основе образования больше уделяется внимание внутреннему развитию ну, ребенка или тот, кто образовывается, да, то есть внутреннее развитие это ну, такой большой мир, а вот в европейском все-таки больше на внешнее, на запомнить, на изучить, на все остальное опознавая свой внутренний мир и уже потом внешний, это дает определенную глубину и твой личный опыт, который ты потом используешь не только в этих рамках, а во всей жизни, и это позволяет тебе быть ну развитым человеком. И это основная цель нашего клуба: развить ребенка по всем ну, по основным направлениям, да, боевое искусство, творчество художественное искусство. И вот как бы дать возможность вот жить полноценным Как бы, розвиватися. Ну, лічності. Да. Так, от, дивіться, багато хто говорить про систему освіти фінську, так, там гаджети це незамінимий просто атрибут невід'ємний, за допомогою якого проходять уроки навіть іноді так, людь, там, дитина може засняти козу, скажімо, і розповісти на біології на уроці цей ролик показати і розповісти. Угу. Тобто там завжди і поруч є гаджети. Чи є так? у вас, че я вижу, что больше сосредоточена на какой-то такие такие нет у нас гаджетов нету я не могу сказать, что может быть их и не будет вообще, может быть и будет мы не знаем куда мы взяли основу то, что связано с культурой, с тысячелетними традициями, которые японцы используют в обязательном порядке и в, на сегодняшний день. У них тоже, у них очень все развито. Но, допустим, тот же, та же игра го в, обязательно в каждой школе как обязательный предмет. То есть они обязательно с первого класса, у них есть урок игры го, они собираются там все сидят на мягких матах, играют это... То есть есть современное общество, да, есть там технологии, все это развитие. Это все очень надо детям, я понимаю. Но а, а, японцы чем вот, а, поражают? Тем, что они свою культуру, свое отношение к, к стране, к традициям, к семье, они передают из поколения в поколение вот этой философии, вот этим спокойствием, вот этим созерцанием природы, а, умением а, понять эмоции другого человека. То есть им, они очень 嗯。Uh huh. Ну вот эмпаты, так такие? да, да. Допытные мы сейчас сейчас у нас дети в основном закрытые. Они Им очень тяжело поделиться. Я даже вот вижу, мы не так давно мы открылись буквально в августе. Я просто нахожусь в этой сфере, я смотрю, плюс у меня ребенок там, я смотрю, как взаимодействуют. И детям прежде всего сложно открыться другим детям. Даже не то, что там взрослым, вот детям другим открыться. Взаимодействие, так между. Как гаджет и предотвращает, то есть ставит вот так. этот барьер. Да, мы наоборот. То есть ребенок в гаджете, и зачем ему еще кто-то нужен, да? Ну, мы как бы позволяем ребенку выйти из этого, да? Ну, а гаджет использовать по назначению. Даже же игра Go, есть программа, можно ее скачать и дома, или там по дороге. Или знать, что означает да. и рухлифт, так? Да, так, ну, Или там есть и и по правильное написание иероглифов, есть очень сейчас много то есть все современное восприятие, но вот альтернатива, то есть опять же я говорю, очень важно, чтобы ребенок почувствовал свой внутренний мир, а потом будет использовать он гаджет или еще-еще, уже еще. во внешнем мире это уже его право, согласно времени, согласно ритму мы будем все равно двигаться так, как нам. Так, а почему вы сами вы решили створить такой клуб? Расскажите ваши истории. Чем вы занимались до того, Или были вы вообще связаны с японской культурой? Ну, если исторически, да, то я там чуть-чуть раньше было. то... В а 2017 году, если мы знаем, был год Японии, объявлен нашим президентом. Да? И на фоне этого была организована идея вот Валерии, как раз был у истоков, он пригласил меня, еще очень многих увлеченных японской культурой людей, собрался такой оргкомитет. И мы планировали, как этот год провести регулярные праздники, там, фестивали, программы. Не все получилось, да, многое просто не сложилось как-то так. Ну, внешние факторы, внутренние разные моменты сложились. И, ну, прошло. То есть много событий было в 2017 году связано с... Это вдохновило, по крайней мере, меня. И остался какой-то незавершенный, наверное, момент, да, и тут у Анатолия Кирилловича больше родилась вот эта идея. Может быть, она уже, я думаю, давно у него была, именно сделать направленность акцент для детей, потому что там ну больше потенциал, наверное, да. И опять он собрал нас, и вот так как мы что-то тогда не закончили, хочется, с удовольствием собрались и продолжу, продолжили в этом направлении. Ну и вот там же благоприятные, скажем так, обстоятельства, то есть появилась и школа, где мы это проводим. Ну, как-то все так нам складывается. Есть, знаете, когда идешь правильно, то все помогает. Да. Да. То есть мы, все сложилось очень много. Мы все делаем от сердца, мы хотим, ну, у нас нет чужих детей. Мы вот действительно, вот я сама мама, и я вот рассуждаю, что я могу тем детям, которые к нам приходят. Ну, там я провожу некоторые уроки, да, там учу там детей шить, потом мы там изучаем праздники японские, потом мы там изучаем растения. Ну, разные темы. Я вот просто смотрю, ну что, что можно дать ребенку, чтобы он потрогал своими руками, понял, как это работает. Вот. И насчет именно почему японская, возможно, вот я, я только сейчас про себя говорю, не говорю там с Олегом, мы, мы давно знакомы, но вот именно тема Японии нас как-то сблизила вот в этом клубе. Дело в том, что я, как мама, сейчас ищу вот, моему ребенку три года. Я ищу <coughs> те занятия, которые бы ему были и интересны, и очень полезны, которые бы его развивали вот, и с удовольствием. Вот. И я смотрю, что на вот, результаты, даже на моем ребенке, результаты с августа-сентября. І по сьогоднішній день наскільки, стал більш розвит, наскільки стал більш... общий язык с більш более взрослыми детьми. взрослими дітьми? Раніше тяжело було. Рібенок тобто чуть его, он вже так А Зараз он він... там всім привітам, тобто спілкується з усіма. Так? А чи є якісь можливо філософські такі вирази чи якісь такі моменти японські, які вас особисто надихають? Чи могли б ви їх? зараз озвучите? Ну, э, э, мне очень нравится э, каллиграфия, но ну, есть искусство суме, это непрерывное э, рисунок кистью. Мы хотим, кстати, это ввести, ну, чуть попозже нам надо там тоже. Ну, то есть у нас очень большие планы, мы хотим расти, мы хотим э, ну, расширить наши занятия, вот, но я к тому, что японцы мне ближе, чем, во-первых, они действительно прежде всего обращены сначала вовнутрь себя, а потом все, что внутри есть хорошего, там любовь, там и так далее, они проецируют на мир, то есть они умеют ценить в маленьких деталях, там. Там, бабочка прилетела, все они ее там уже рисуют, зерца и так далее. Это настолько важно, мне кажется, уметь жить вот в этом, вот этом моменте, в этом этой секунде. И вот это уметь и выразить видоваты, и Да, еще и научиться это этому, чем через себя. Да, научить еще этому детей, это просто замечательно, мне кажется. Я дякую вам дуже за те, що ви прийшли до нас. Я нагадую в гостях у нас Катерина Скатова та Олег Петракевич, співзасновники дитячого клубу сакура. Ще раз дякую. Спасибо, вам. Дякую вам. Це був денний ефір на сьомому телеканалі. В студії провели його з вами Тетяна Милинко. Всього найкращого.